Всем привет! Это супер легкий и понятный мастер-класс о том, как связать круглую хлопковую корзинку. И сегодня мы будем вязать вот такую корзинку. Поехали! Нам потребуется хлопковый шнур длиной 100 метров вот в рулоне, шириной 4 миллиметра, также крючок 8 миллиметров и дополнительный 4 миллиметра. Так, для начала берем нить и делаем круговое вязание. В общем, начинаем. Кладем нить сверху, крючок продеваем и снизу захватываем. Ну, я так делаю. Возможно, кто-то по-другому делает. Дальше я делаю одну петлю. И вот можно заметить, что у нас тут получается петелька, да? Вот. И 3 петли подъема. Раз, два, три. Вот. Далее я делаю столбики с накидом, и таких 12 штук. То есть накидываю, продеваю в кольцо. Так, еще раз накид. Продеваю. Оп. И таких 12. Так, ну вот я сделала 12 столбиков с накидом, можно их посчитать. Вот, смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далее, что мы делаем? Я вот эту петлю немного вытягиваю, так, на всякий случай. И вот эта ниточка, в которой мы провязывали, оставалась, мы ее начинаем затягивать прям вот очень сильно. Начинаем затягивать, чтобы на донышке корзинки не было огромной дырки. Так, ну вот мы затянули, у нас остался такой хвостик. Но его можно будет спрятать, сейчас покажу как. Берем крючок, опять вставляем в петлю, которая у нас оставалась, которую мы вытягивали чуть-чуть. И теперь этот хвостик можно перевести как-нибудь вот так вот сюда, чтобы положить. И сейчас, вот я обычно не понимала ни у кого и куда угодно пихала этот крючок. Но вот смотрите, как мы соединяем круг. То есть вот у нас тут было 3 воздушные петли, и вот здесь вот начинаются вот эти вот, видите, петельки. И мы сейчас возьмем и вот в эту вот соединим. То есть где начинаются петли, где не воздушные, потому что сюда нам некуда его вставлять, видите. А здесь вот, оп, сюда захватываем нить и выводим тут же. Выводим через это отверстие и через нашу петлю. И вот у нас получилось, что мы соединили вязание в круг. Здесь вот у меня очень пышный столбик оказался, поэтому такая пышность. Но опять смотрите, что делаем. Делаем 3 воздушные петли. 1, 2 и 3. Их обычно не нужно делать какими-то свободными. И теперь у нас получается, что мы в каждой вот этой вот дырочке, которая будет, их 12 должно быть, должны будем провязать по 2 столбика с одним накидом. То есть у нас должно будет получиться 24 вот таких столбика с накидом. Смотрите, а вот эта нитка у нас здесь будет идти. Мы берем, делаем накид. Здесь у нас как бы уже один столбик есть воздушный, так что сюда нужно будет только один. Сделали накид, вставили, захватили, отсюда взяли, провели через 2 и вывели. Оп, вот, можно затягивать этой ниточкой. Теперь у нас тут как бы 2 есть. Мы идем в следующую. За накид, провели и выводим. И у нас тут 1 есть. Вот эта вот нитка, она идет между. Следите за тем, чтобы она туда вот не ушла назад, потому что останется. Это, конечно, не страшно, ее можно будет потом другим крючком как бы вот так вот все спрятать. Но прикольней, конечно, когда она полностью, как бы ее не будет видно, она будет ввязана. Так, здесь мы сделали 1 столбик с накидом, и 2 идет в эту же дырку. Так, оп, оп. Ну и по образу и подобию продолжаем в каждую 24.
Так, теперь у нас получился вот такой уже больше кругляшочек. Нам опять нужно соединить. Соединяем в какую? Вот в эту петельку. Получается, вот в эту петлю соединяем, заводим, берем нить и выходим. Все, соединили. Теперь 3 опять петель подъема, просто обычные воздушные. Так, и у нас начинается вязание, уже 3-й, да, наш круг, и у нас будет чередоваться. То есть в одной дырочке у нас будет 1 столбик с накидом, и потом в другой дырочке 2 столбика с накидом и чередование. То есть здесь я могу оставить у нас, точнее нет, наверное. Здесь мы давайте сделаем столбик с накидом, и у нас будет начинаться с 2 столбиков с накидом. Так, вот следующее у нас уже будет 1 столбик с накидом. 1. Угу. И следующий 2. Я схемку, наверное, вставлю, чтобы вы не запутались. Вот, смотрите. Тут 2, тут 1, тут 2. Значит, следующий 1. 1 столбик. Ну вот, я уже довязываю 3-й круг, получается. Здесь у меня было 2 столбика, здесь 1. Сейчас опять у меня будет 2 столбика в одной дырочке. Так, и в последней у меня 1 столбик. Ну и получается, что вот, мы начинали как раз с 2. Так, сейчас опять соединяем в круг, вот в эту вот петельку, смотрите. Оп, сюда. И тут уже мы не делаем 3 воздушных петли, а делаем вот что. Мы берем вспомогательный крючок, у меня это размер 4, и вот эту вот петлю вот здесь вот вытягиваем. Так вот. Вытянули, немножко можно затянуть. И начинаем делать обычные столбики. Просто захватываем и выводим. Вот эти вот петельки, они могут быть немного свободными. Ой. Потому что потом нам нужно будет перейти на 8-й все-таки крючок. Нужно, чтобы они не были такими сильно узенькими. Так. Так. Вот. Ну, то есть, понятно, да? Мы, получается, если так положить, каждую вот эту вот тун-тун-тун-тун-тун по кругу. Не затягивая. Так, ну и вот я подошла к концу. У меня получается, я делаю последнюю вот здесь вот столбик и делаю соединительную петлю, вот петлю, с которой мы начинали. Вот сюда. Соединительная петля — это просто мы протягиваем. Ой, затянули чуть-чуть. Сейчас нам важно будет провязывать в вот эти вот у нас столбики такие получились, петельки. Нам нужно будет провязывать в середину этих петелек. Я это буду делать. Вот первая вот здесь вот будет немножко тугая она. Так. И столбик. Дальше 5. Прям вовнутрь вставляем и делаем столбик. Вовнутрь. Можете попробовать сделать это крючком 8-кой, но у меня обычно первые ряды всегда идут. Я вот 4-кой делаю. Вот, потому что они немножко тугие. Вот я в центр. Оп. 5. В последней, получается, петле в этом ряду я ее провязываю.
И дальше делаю, вот видите, у меня тут видно, что соединительная, и я делаю соединительную петлю вот сюда. Соединительная просто проходит. И то есть соединительный ряд у нас будет выглядеть он вот такими вот штучками. Далее давайте попробуем взять наш крючок, и уже им будет тоже немного туговато, но в центр и вытягиваем, чтобы наши петли все-таки были не маленькие. Вот, тут уже полегче идет большим крючком. И мы продолжаем провязывать вот в каждую эту серединку столько рядов, сколько нам нужно. Я провяжу, наверное, рядов 9. Так, ну вот, я провязала 9, получается, рядов вверх. И сейчас я делаю всегда такую окантовку из обычных петель. Смотрите, вот здесь у меня была соединительная. Вот в эту петлю я продеваю и вытаскиваю полностью. И опять продеваю и полностью вытаскиваю. Так вот. Получается вот такая вот окантовочка. И что мы делаем в конце? Вот эта петля, оставшаяся, мы берем и протягиваем ее через вот эту петельку, то есть под нашей обвязкой. Протянули. Здесь петелька. Вот эту вот можем отрезать и вытягиваем. Вытягиваем. Оставшийся хвостик я потом за стенки, вот здесь вот, крючком полностью прячу. Если он длинный, то я его просто подрезаю, и сколько спряталось. Вот и все. Кончик спрятан вот в эту стенку. Его не так видно. Все. Корзинка готова. Вы восхитительны. Поздравляю.